Рахмат, Джамиля Куанычбековна. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, урматтуу жыйынга катышуучулар. Кудайберген Базарбаевич, в целом я поддерживаю изменения в закон о пожилых граждан, но хотела бы уточнить, 30 августа 2019 года постановлением правительства был утвержден план мероприятий по повышению качества жизни пожилых граждан. И, насколько мне известно, ваше министерство должно проводить свод информации. Какая работа проводится вашим министерством? Сколько финансов выделено и из каких источников? Можете ответить? Понял. На данную программу финансы не были выделены. Данная программа она выполнялась в пределах бюджета тех министерств, которые были задействованы, и они также должны были финансироваться проектными организациями. Спасибо. Можете отправить в письменном виде подробную информацию? Да, конечно. И вот второй вопрос. Кроме... Хорошо. Да, в письменную информацию. И вот второй вопрос. Какое количество домов-интернатов общего типа для престарелых на сегодняшний день у нас имеется? По линии нашего министерства сегодня имеется 5 интернатов. 5 интернатов. А вы сами их посещаете? Да, я их посещаю на регулярной основе. Вы видите, да, там какие жилищно-бытовые условия, какие Конечно. проблемы, какое плачевное состояние? Да, я туда приезжаю, и в 5 утра приезжаю, и очень поздно, когда меня там не ждут. И какая работа проводится с вашей стороны? На сегодняшний день там условия такие: тепло, сытно и комфортно сегодня. И относительно лекарственного обеспечения можете тоже информацию? Да, могу сказать. На сегодняшний день на одного нашего проживающего в интернате выделяется 12,5 рублей как на лекарства. Сомов? Сомов. Вы считаете, это достаточно или нет? Что лекарства очень дорогие, и большинство пожилых граждан, они имеют проблемы со здоровьем. Учитывая, что раньше норма была на одного человека по 7 сомов, мы его удвоили, и сегодня у нас 12,5 сомов. И еще завершающий вопрос. Насколько мне известно, с 2019 года они не получают, да, пенсии, кто там проживает в домах престарелых. А те, кого определили до 2019 года, продолжают получать пенсию. Почему такая несправедливость? Я это первое слышу, потому что они получают на свой счет. До сих пор их, в кавычках, хорошие внуки приезжают в день пенсии и получают их пенсию. Все получают? Да. Все, спасибо. Но я вашу информацию еще раз перепроверю. Перепроверьте, масштабно, пожалуйста. Да, повсеместно. перепроверьте. Все. Спасибо большое. Успехов вам.